Район, а це значить, що ми на правильному праці, на правильному путі. Е, якщо є конструктивна критика, то ми її сприймаємо і ми її використовуємо так, як повинні розуміти люди з відповідною логікою. Але ж, ви знаєте, політична боротьба по всіх її проявленнях і красотах, вона завжди була, є і буде. Наша с вами действительно большая проблема, что мы иногда думаем с вами не душой и сердцем, а какими-то семинутными выгодами. Я не хочу, чтобы вы поддались сегодня на манипуляции со стороны некоторых людей, представляющих определенные политические партии. Мне все равно, кто это будет. Важно то, что обвинения, которые прозвучали в мой адрес, они под собой не имеют абсолютно никаких оснований. И все здравомыслящие люди, которые присутствуют в этом зале, я прошу просто, вот, э, как бы послушайте, и я себе делал э, краткие записи. Ну, первое. Глава администрации действует исключительно по закону и Конституции Украины и в межах своих полноважений. Все это должны понимать. За межи полноважения не я не можем выйти, а особое у меня полноважение не прописано. лобіювати. Вот слово лобіювати есть в певному сенсі признак коррупции. Это по по-первых. По-друге, э, я такой же патриот Украины, как и все вы. И для меня нет разницы, какой район сегодня больше получит автобусов или транспортных средств медицинского назначения. Мне важно... Первое – это безопасность граждан на территории района, в том числе политическая стабильность, согласие, стабильная работа экономики и рост благосостояния наших людей. Это самое главное. Я думаю, что администрация с основными задачами постоянным президентом и премьером справляется. Я два дня был на форуме, Инкофорум проводился в Запорожье. Вчера был присутствующий премьер, он сказал, что популизм не пройдет. Поверьте мне, те вопросы, которые здесь подняты, они ни один не являются с точки зрения юридической нарушением закона со стороны главы администрации. И с точки зрения того, что делается, ну, наверное, вы плохо информированы, что два автобуса мы получаем буквально вот конец октября, начало ноября. Просто так совпало, что мы попали во вторую очередь, это связано с техническими вопросами волос Следующий вопрос. Закрытие школы в селе Полочки. Безусловно, все здравые люди и присутствуют здесь бизнесмены, умеют считать деньги. Кто сегодня нас обвинит в том, что мы сократили расходную часть бюджета на 800 тысяч? Никто. Мы правильно сделали? Мы руководствовались постановой Кабинета Министров. Руководствовались. Мы все сделали по закону. сделали по закону. И пусть суд решит, правильно мы сделали это или нет. Следующий вопрос. 12 миллионов гривен, которые выделили державный бюджет, э, державные субвенции. Уважаемые господа и дамы, я хочу вам сказать следующее. Эти 12 миллионов были выделены по программе социэконом-розыку. Вы знаете, да, что каждый депутат имеет определенные так сказать, направления. И народный депутат Кривохарьков Вадим Викторович буквально э, за сутки до принятия решения Верховной Рады позвонил именно в Пологовский район и сказал, мне на весь округ дают 12 миллионов, я хочу их направить в Пологи, у меня есть предложение э, направить их на ремонт дороги в поля Пологи. Есть возражения? Я возражения? Нет. Что от нас надо? И мы с Александром Петровичем и с Коноваленко несколько раз были службе автомобильных дорог, вместе с вами проводить процедуру голосования и так далее и тому подобное. А вчера я получил письмо от губернатора, где четко было написано его читал Александр Петрович, может подтвердить. В связи с тем, что дороги не являются коммунальной властностью, деньги, выделенные кабинетом министров, в нарушение порядка пункта 1.4 положения ПРО направления средств на соцэконом развиток, эти деньги априори не могли быть выделены на данный заход. Очевидно, специалисты Минфина и Кабинета министров ну, оказались, мягко говоря, некомпетентными в этом вопросе. И когда они уже видели свою ошибку, 30 а точнее 31 августа, они внесли соответствующие изменения в постанову Кабмина, которые мы не знали и знать не могли. Кроме этого, в сентябре месяце, 12 числа, Кайлахадько Вадим Викторович вместе с Александром Петровичем был на переговорах еще в службе автомобильных дорог, где уже обсуждались вопросы э, подрядчиков, которые должны были участвовать в тендере и так далее. Изготовлена техническая документация, за которую, кстати, мы будем выносить вопрос о спи-финансовании. И эти деньги, 12 миллионов, будут заложены в следующий год, только из державного бюджета ну, по правильной программе. Так что я думаю, что в наших действиях все правильно, прозрачно. И вот вы говорите, что тут еще? А, по скорой помощи. Значит, скорой помощи, которые написали в прессе, выделили районам, значит, деньги, которые, на которые куплены эти скорые помощи, они куплены за деньги районных бюджетов не за деньги областного и государства. Это я вам говорю авторитетно, к сведению, чтобы все понимали. Поэтому все, что мы делаем, наши интересы, мы их соблюдаем в рамках дозволенных нам Конституции и закона. Следующий момент, вы говорите о том, что э, я не из того района, значит, я не свой, значит, я чужак, значит, я что, не гражданин Украины и не имею права быть назначенным президентом на данную должность? Или моя фамилия не нравится, потому что у меня другая фамилия, или другой цвет кожи. Поэтому я вас призываю просто к разумному и логическому и последовательному, аргументированному, а не просто в заголи выражению недоверия. Вы думаете, что я держусь за это кресло и не научился за столько лет работать? и не знаю, как зарабатывается копейка. Уважаемые, у меня стажа загально уже 30 лет. Я всю свою жизнь поработал на керевных посадах. Я 16 лет учился и продолжаю учиться. И не стесняюсь этого. Учусь у вас. Я просто хочу, чтобы вы понимали, что надо думать душой и сердцем, а не эмоциями. А розум всегда должен быть холодным. И я думаю, что если такие обвинения огульные на сегодняшний день будут продолжаться, то страна скоро узнает своих героев. Я вам это обещаю. Знаете, как шахмат на игре? Будет шахмат. Я никого не призываю ни к чему. Я просто вам говорю, поверьте мне, я знаю больше, чем вы думаете. Я знаю больше, чем вы думаете. А вы помощник Вадима Кривохатина? Я не есть помощником Вадима Кривохатина. Просто его так сейчас выставляет. Вы что, Давайте не буду его помощником. Уважаемый депутат вот Колесов, мы... вы знаете это что, это если бы мы, мы с вами были сегодня не в Украине, а в Соединенных Штатах Америки, э, мой бы был бы выигрышным на немалую сумму. Поэтому, извините, но мы... Это ваши мысль. Ну, я принимаю. я принимаю все то, что вы сегодня сказали. Я принимаю. Мы вам подготовим на ваш Запад соответствующую видповедь. И этот ответ направим вам. И мы знаем, как это делается, что это делается. Я вам скажу больше. Сегодня по этому сценарию мы седьмой район. Один к одному. Слово в слово. Только фамилию поменяли и название района. Наберите факты, да, давайте вот что-нибудь придумаем. Не выйдет. Почему? Объясняю. Я здесь для того, чтобы на территории соблюдалась Конституция Украины и закон. Волюнтаризма правового не будет. Будем действовать четко по закону. Если ко мне есть конкретные претензии в цифровом материале, в конкретных фактах, пожалуйста, есть определенные у нас структуры, есть определенные у нас ведь да? органы. Пусть они будут оценку моих действий. А манипулировать сознанием граждан мы не будем. Мы делаем все, что от нас зависит, даже больше. А что касается бюджета Полодовского района, то он сегодня, вы слышали, перевыполнен на 130% благодаря в том числе и предприятию уважаемого депутата Тимошенко. Это второй вопрос. И еще один вопрос, как вы сказали, вы с нас тянете деньги. Я так не сказал, это не Нет, это не вам, я имею в виду, господин колесник, деньги никто ни с кого не тянет. Почему? Потому что 292-я постанова, которая была принята в марте этого года, Кабинета министров, говорит о том, что государственным служащим необходимо было повысить заработную плату. Но было письмо соответствующее, где было написано, в фонда оплаты труда. Потом, когда кинулись в Киеве, что денег не хватает, пришло следующее письмо. Просим рассмотреть вопрос пополнения смешанных бюджета. Я вам приведу пример. В соседнем Голепольском районе на сегодняшний день больше миллиона кредиторская задолженность, а в нашем районе всего 400. Так скажите мне, пожалуйста, кто принял правильные меры и не допустил... Выше миллиона кредиторской задолженности. Мы сделали максимально все для того, чтобы, во-первых, и люди с зарплатой остались, и минимально попросить сегодня денег в районном бюджете. Этот случай, к сожалению, второй за всю историю Украины. И первый случай, когда полезли в карманы районных бюджетов, был при правительстве Тимошенко, к сожалению. Поэтому, уважаемые, давайте немножко. Вы уже тут политикой начали. Да, нет, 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 я просто привожу там, пример. К вам есть определенные вопросы. Отчитайтесь за свои... Ни Значит... одного неповноважного через неделю на внеочередной сессии. И мы примем тайным голосованием решение. Стоит вам дальше продолжать, послушайте, как вы говорите, лоббировать интересы. Послушайте. Послушайте, ну, послушайте. Зачем мы сидим? Послушайте. В вы, вы, каждый вы, вы, послушайте. послушайте вас время. не перебивали. Пожалуйста. Ну, ну, послушайте. послушайте. Потому, Азово, послушайте. послушайте. Что, это то, что я призывал это не приводить в политическую площадку. Нет, я же не привожу в площадку. А чем вы занимаетесь, шановный? Я вам просто сейчас? Да не надо нам рассказывать. А я же вам рассказываю. Не о названии партии, а название премьер министра это наша вертикаль. Вы отвечаете что, за Гройсман, она не за Яценюка. Все. Вот за них отвечай. А? а, я за них должен? Да, но если вы начали за политику. Так я же не за политику. Ну, все, давайте Зачем вы мы... подняли? Я его? не буду с вами э, в полемику Я объясню а только лишь, потому что вы, вы же вы вы сегодня обвиняете вы. меня, что я не лоббирую интересы района. Вы же не знаете, как. Я их лоббирую. Факт остается да? фактом. Автобуса нету, как это скорых нету, нет. Ну, а ваши обещания вы уже слушаете. Буду. Дороги да, нету Все. все. все Дороги, что? Что? Дороги нету, как обещали. Ну все, Толочка. давайте не ну, Факт остается фактом. А, уважаемые, значит, я заканчиваю. Да. Значит, по дорогам. Что касается дорог, мы уже имеем на сегодня сметно кошторосную документацию, и служба автомобильных дорог предложила нам сделать софинансование этой дороги на полочке. Сейчас размером э, сколько с районного бюджета. Я думаю, вы депутаты поддержите это решение, потому что готовы сделать эту дорогу. Так что проблема? А когда зимой, да я нет, с... О, зимой, зимой я буду делать? Зимой буду делать или когда? Вы не сможете когда? когда буду делать? Да, вы нет, когда ну, не, понимаете? Понимаете? Мы не, не могли сделать. Вы понимаете, что сроки из сделать. если только в августе разбирали. Есть сроки исполнения документации. Смедно ну, ну, медных А мы могли ну, бы ну, Сессия должна была проводиться 7, ну, 7 числа, к сожалению, мы ее пока да? да? да, ну, да. да. ну, ну, а не Вы хотите все это неочередную да? провести через неделю. Да. Это ваше да. право, ваше мнение, депутаты. Но я вам еще раз говорю, все, что вами было озвучено, не имеет под собой ни одной десятой процента, значит, так сказать, справедливой оценки. Спасибо. Зішите, дозвольте питання. От ви в своєму виступі не згадали про все такі інженерські школи. І дивіться, наскільки я знаю, ну хай тут представники міськради є, О, є. Да, є постанова голови міської ради про, те, про початок опалювального сезону з 15 жовтня. Є. Дивіться, 15 жовтня у нас вже післязавтра. Такої постанови по району ви не зробили, да? Я так? Розпорядження 17 числа. 17 числа. З дивіться, у нас що буде з школи, ви нічого не сказали. з інженерської школи. Що буде? До речі, тут ваш працівник сказав, що декілька школ на що не готові, да? ну, так? Всі школи сезону. А що це дженеровська школа? Це женерська школа, як мені докладывает Павло Вікторович, буде 17 го числа запущена в половині. А і ще питання, коли ви там були в останній раз? Жені в Ви знаєте, я за останні три місяці був там три рази. Я директор підприємства, але я знайшов час туди заїхати. Ну Чесно ну, кажу. скажу. Ну, ви вчора були там, там дуже холодно. Я не знаю, як там діти, а діти, діти, діти сидять на уроках. Ну, ви про це не думаєте? Шановні депутати. Де Шановні депутати. Я уважно вислухав депутатський запит пана Колісу. Я би хотів, би, щоб ви виважено підходили до цих питань.